представники парламентської асамблеї Ради Європи із офіційним візитом у Києві. Сьогодні євродепутати зустрілися з Юлією Льовочкіною. Вона представляла кандидата в президенти від опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка. Нардеп повідомила представникам ПАРЄ про масові порушення у передвиборний період. Зокрема, Юлія Льовочкіна акцентувала увагу на випадках підкупу голосів і порушеннях законодавства. Те проблемы, с которыми мы сталкиваемся в этой избирательной кампании, скупка голосов, неравный доступ к средствам массовой информации, мы лично это на себе чувствуем, нарушение избирательного законодательства, отсутствие членов в избирательной комиссии, технические кандидаты. И последствия, которые несет это количество кандидатов для всего избирательного процесса. Моя миссия сегодня была сообщить им о том, а как же быть не должно.